Вітання з вами програма Ранок зі звірєвим і ми прямуємо в гості до людини, яка давно перетворила антикваріат з професії на стиль життя. Сьогодні у програмі бізнесмен і колекціонер. Людина безмежно закохана у Київ. Антиквар Федір Зернецький. Доброго дня! Добрий день, Василь. Фьодар. Що ви нам запропонуєте? Де ми сьогодні безспокоїмося? Мой дід. 50 с лишним лет назад сумел получить здесь участок и построить небольшой домик, который, собственно говоря, стал стартом вот всего этого красивого сада, вот этих деревьев, предметов антиквариата, ну, впоследствии был бассейн и так далее. То есть это место, в котором я отдыхаю. сама цель создания этого дома была связана тоже с антикварной идеей. Тут специально подобранная мебель, тут гусульские сундуки, тут старинный стол, самовар. 17-16 век либарды, которые использовались в реальных боевых действиях. Вот это вот верхняя для протыкания тяжелых доспехов с фиксацией, чтобы не застрять всадники, но ну, достать их было. Это чтобы всадника с коня стягивать. Но ну, это такая классическая либарда для там, пешего воина. Вы обратили внимание, что все люстры в этом доме э, аутентичные, по всем комнатам керосиновые, они предъявлены под электрику, но они функционально могут быть и керосиновые. Ну, собственно говоря, все, что здесь находится, начиная с и ковров, э, покрывал на лавке, светильников и э, ну, 90% аксессуаров, все старинное и, поверьте, каждый предмет тщательно подбирался специально для этого дома. К сожалению, когда мне было 8 месяцев, умер мой отец. Он был известным художником, преподавал живопись в Киевском эстетическом институте. Он был архитектором, он был спортсменом. Он прекрасно играл на скрипке, и у него был шикарный голос, он очень красиво пел. Вся жизнь была пронизана культом отца. И мать водила нас на могилку на байковое кладбище и рассказывала, какой он был человек. Она замуж, конечно же, не вышла, она до конца жизни, она уже три года, как ее нет. А она все время говорила о нем. И э, воспитывался я на его акварелях. Он очень любил Киев, он родился на Подоле, и он э, в день рисовал три акварельных этюда. С видами Киева, это улочки подола, это центр Киева, это ботанический сад старый, это, ну, огромное количество храмов, взорванный э, этот Успенский собор в Лавре уже восстановленный, но вот это вид его развален и вдохновлял многих художников, кстати. Воспитывал меня, конечно, дед, это мамин отец, и вот дед, это тот человек, который вот это место, где мы находимся, собственно говоря, и э, построил. Я с друзьями, тут целая компания была, с соседей, с друзьями все лето проводил здесь. Поэтому воспоминания сказочные. Вы были башкетником? Да, такого-то побил, ударил там по голове. Того я там э, столкнул с лестницы, отказался извиняться. Причем у меня учителя писали откровенно в дневнике. У меня дневник за второй класс сохранился. Он произведение искусства. Там э, мама вызвали в школу. А мама у меня, за что я безумно люблю и уважаю, она, э, несмотря на то, что я был неправ, однозначно, я это сейчас понимаю, всегда была на моей стороне. Она говорила, что мой сын лучший, он прав, и это вот этот плохой мальчик, которого он побил, а не он. Да, и на самом деле получилось так, что, наверное, вот это такое вот, может, неправильное воспитание, оно дало мне уверенность в себе, и вот я вот шаг за шагом в этой жизни состоялся. Вот здесь, на первом участке, у меня 28-й, жил очень хороший человек, уважаемый, он был мастером спорта международного класса по ЗДО. Климов Аркадий Иванович. Увидел меня мальчика, мне было лет... 13 или 12. Я говорит, слушай, а худой-худой был, так вообще, как тросточка И он говорит, хочешь жить дзюдо? А дзюдо это для мальчика мечта, это гимоно, это все, еще и на Динамо. И меня берут. И я первый год, вот чтобы вы понимали, стал чемпионом города, третье место занял, третье место по городу. И сразу попал в спортлагерь для э, лучших э, дзюдоистов города. У меня был штык-нож. Я его где-то нашел на какой-то свалке, еще немецкого карабина. Он такой был ржавый, с ножными. Вот, я дрожил это. Но ну, на том уровне это для меня была такая ценность, ну, военный штык-нож, что имел Великой Отечественной войны. И я его бросал в дерево. Я бросал его в дерево, но с 10 метров у меня 10 из 10, он меня встревал так, что его достать нельзя было. Я научился его. я с мальчиками уходил в лес и бросали в дерево этот нож. Идет тренер Киевского Сокола, видит эту историю, говорит, а ну-ка дайте мне этот нож. Я говорю, нет, я это мое, не отдал. Но следующий день скандал, вызвали, я сказал, что я его выбросил в Днепр. Ну, что я буду говорить? Я спрятал его просто. И меня выгоняют. Выгоняют из лагеря, а потом я возвращаюсь уже на тренировку в сентябре, мне говорят, что меня выгоняют и оттуда, потому что там еще какое-то ЧП было, еще и надо было кого-то показательно выгнать. Тому вы, вы, решили изменить профиль? Ну, очень заку Не, я не, не, решил. Я, к сожалению, сидел дома и понимал, что мне надо форму не терять. Я думал, что я вернусь рано или поздно. И меня потащили друзья на регби. Говорят, слушай, давай, пока ты лежишь, теряешь форму спортивную. А я уже маньяком был. Я уже там качался, отжимался и никак не мог поправиться. Он равно худой был и тощий. Я не мог, не мог, что делать. Я протеин ел. Вот я сейчас вспоминаю, думаю, как было хорошо. Сейчас не знаю, что с этим весом делать ним. И пошел на регби. И начал тренироваться, тренироваться, тренироваться. Она думала, игры нафиг мне не нужны, не ходил на игры. Вот. И мне тренер что ты на игры не ходишь? Я говорю, а зачем мне эту форму поддерживать? Он говорит, да ты что, для чего мы Слушай, что бегать? Я прихожу на игру, первый раз выхожу на поле, что такое все понимают. И я вижу этот бам, бам, и я понимаю, я ловлю человека, причем я первый раз вышел на поле. И с дзюдоистским приемом принимаю на грудь через себя его, раз. Думаю, класс какой вообще, мое. И вот я как загорелся, и вот пошел, это в 83 году было. Вот, и я пошел, пошел, пошел. Учиться было некогда, скажем так. И тренер говорит, слушай, есть ПТУ. Ну, ПТУ, но ну, вы знаете, какое ПТУ в советское время, это все равно, что сейчас дурдом, наверное. То есть это перевод был, господи, по мне тупому строится, да, как переводится, ГПТУ. Вот, и это было, ну, самое одно. А я интеллигентный мальчик, все родители архитектор, сестра архитектор, ну, и вдруг ПТУ. А тренер говорит, слушай, ты же пойми, что в ПТУ, на фоне всех, ты получишь красный диплом легко. Это золотая медаль. В институт ты будешь поступать в физикатурный? Ты с школьным дипломом, с такими оценками не поступишь никогда. Я пришел в школу сам, забрал свое личное дело. И у в ПТУ. И вечером мама поставила перед фактом. Мама, я в ПТУ. Ну, мама был полуобочное состояние, она там п -п -п пила валидол. Но я говорю, мама, я такой решение Она говорила, ты всегда правильно принимал решение в жизни. То есть я не ошибся. То есть я этот путь выбрал, поступил в институт, стал архитектором. А потом очередная э, радость, в кавычках, именно с, как с моим счастьем, мне повезло. Именно в этом году по всем вузам страны отменили военную кафедру. И именно в этом году, в 1987 И ровно как все ушли, ее обратно вернули. То есть вот в этот год. Вот. И я пришел служить, как положено, два года. Отслужил, а вернулся, не жалею ни одного дня. Я до сих пор играю в регби. Я... Э, Ветеранский возглавляет ветеранский комитет, и мы играем как ветераны. Наш, наша команда, которая с 90-х годов была чемпионом Украины, непобедимым, и Кубки собрала. Вот мы собрались опять этой командой уже, после кто после 35, кто после 40, ну, до 50 ребятах. Каждый год два-три турнира ветеранских, мы всегда берем, вот мы лучшие, мы берем Кубок всегда. Как вас потянуло до антиквариата? Рос я, как я сказал, в на углу улицы Стретинской и Стрелецкой. Софиевский собой был у меня напротив. И в годы 70-е, начале 80-х начали сносить дома. И все, что находилось в этих домах, выносили, выносили тупо на мусорники. Стояли антикварные столы, рояли, пианины, стулья, кресла. Мы выдвигали очки комода, в комодах лежали дамские сумочки. Там были украшения, бусы жемчужные. Меня интересовало, аж помните, что там военные звездочки, погончики, фуражка, вот такое. И мы рылись в этом всем, ну, откровенно говоря, в мусорниках рылись, не будем их таить. И находили, вот мне друг дал сумочку, там раз, а там бусы, жемчужные пряжки кицебные, какие-то украшения, вот так все выбрасывалось. А самое ценное, я это, было а самое ценное это была пудра дореволюционная в таких коробочках, которая, когда кидаешь, она бам, так взрывается. Или чернильницы, когда мы кидаем в стену, она, дж, такие эти. Вот мы, а вот это все, что стоило, я понимаю, я помню, это хорошо, вот так выбрасывало. А, бусы мы рвали, эти шарики катились. Да, то есть мы баловались этим всем. Я помню, я тоже кто-то съезжал, и такая гора всякого книг старинных, таких переплеток, застежках, я говорю, и такой шикарный альбом э, для фотографий. В красном бархате серебряные накладки, торцы, золотые обрезы. Такая красота книга вообще. Я так выхожу, у меня аж, ну как в сказках про царя Салтана такая книга. Я выхожу с ней, и стоит дядечка такой возьму и говорит, мальчик, говорит, а не хочешь продать? Могу дать 20 копеек. И клянусь, у меня 20 копеек, это порция мороженого, понимаете? И я с такой радостью взял эти 20 копеек, Побежал, это мороженое купил, пломбир. Вот, вот такое было. А потом вот оно, видно, сеялось сюда. И я смотрю, столик стоит на мусорнике. Ну, так он мне нравится. А дома мебель такая баженковская вся. Деду у меня был консервативный. Я говорю, мама, можно я возьму домой Он говорит, пойдем покажешь. Туда, говорит, красиво, я обработал, я почистил и поставил. Вот это первая вещь, которая зашла в дом. Я другался, старая рухля, и потом, когда я уже, ну, прийдя с армии, принес такое пианино, оно было все в резьбе, живого места не было. Прорезано вот с такими завитками резьба, львиные морды, рыцари стояли по бокам, ну, из, из массива ореха, такого золотисто-медового цвета, когда ореха делали шелаком, сказочное. Ну, вот тогда это был наш самый рекордный на Мы тогда продали его за 7 тысяч долларов, это в девяносто первом году. Ого, это а, Да, это купили за 100 рублей в Киеве, но мы в него вложили, мы его реставрировали сами, мы наняли мастеров, тогда я вник, как правильно ремонтировать механику, э, ну, это что значит рояль. Вот, это было целое, ну, это было не один год процесс это был, но дед когда увидел, сказал, Федя, это продавать нельзя. Я говорю, дедушка, ну, я это продаю, к сожалению, этим торгую. И вот так степ бай степ мастерская, потом появилась э, магазин в 93-м первый на Дзейском спуске открыли. Потом мы увлеклись картинами, я иконами интересовался, потому что я архитектор, я рисую. И у меня было золотое время. Надо было покупать, продавать, реставрировать, причем мы резиденции обставляли целое этим послам. Это все было высочайшего уровня интеллигенции, которая понимала меня и у меня это покупала. Я был с ними на одной волне. На этой территории есть очень много каких-то старовинных вещей. Это, знаете, это как творческая мастерская художника. Потому что антиквариат – это искусство, и жить в антиквариате – это тоже искусство. Умение разбираться в нем – это наука, которую надо изучать всю жизнь. У меня хранятся несколько автомобилей, которые… Вот с ДКВ, которые я в свое время приобретал с целью реставрировать. Но не доходят руки, к сожалению. Сегодня такая ситуация в стране, что, может быть, когда-нибудь Восстановятся эти машины. Вот это вообще деревянный автомобиль, который в 1932 году был создан совместной компанией BMW и Audi, тогда это на ДКВ. У него оригинальный двигатель абсолютно все оригинальный деревянный кузов, который я начал реставрировать, но на ком-то восстановил. Вот это Mercedes 190 Тот Mercedes, на котором, вот все знаменитый фильм, помните, как Россия съехал и спал в нем 10 минут. Вот этот автомобиль, который, собственно, говоря прошел всю войну и на сегодняшний день является символом достатка всех наших богатых людей. Да, но это модель 38 -го года. Вот на сегодняшний день для того, чтобы э, полностью поновить этот автомобиль, э, дуже много коштів треба. Да очень много. Я вот при, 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 прикидывал цену для того, чтобы восстановить кузов в правильном его виде, но именно по настоящему его отлудить, убрать жавчину, э, покрыть краской и дать ему, допустим, как минимум 5-10 лет гарантии, что ничего не отпадет, это порядка 20 тысяч долларов. Это только кузов? Только кузов. А дальше уже надо делать двигатель, салон, какие-то там аксессуары, которые, в принципе, сейчас в Германии на сегодняшний день выпускают абсолютно все. Но оно стоит достаточно серьезных денег. То есть я думаю, что восстановив полностью этот Мерседес, стоимость будет равняться современному Мерседесу, там, С-класса новому. Вот где-то такая победитель. Но это игра. Это радость, яка то которая приносить ощущение владения. Віше заняття антикваріатом дозволяє чекувати себе времени. На сьогоднішній день ви маєте велику колекцію антикваріатів. <говорит> э, ну, конечно. У меня только мебели, несколько тысяч единиц э, на складах стоит, потому что за 20 лет покупал. Э, лучше я, конечно, успел отреставрировать, поставить дома. Вот в моем этом доме есть. Автомобили, к сожалению, у меня немного, у меня два, потому что это как бы одна антиквариат очень разносторонний. Вы знаете, что начинает марок, заканчивая боевой военной техникой времен войн, это все является разделы коллекционирования и собирательства. И охватить все невозможно. Вот у вашей коллекции какие основные направления антиквариату? мое основное сейчас направление это декоративно-прикладное искусство, мебель и картины. Насправді дуже а, важко зараз передати те, що коїться у мене у душі, коли я дивлюся на ці всі раритети, на ці всі старовинні речі, які нас тут оточують. А, хотілося б у вас дізнатися, що ви відчуваєте, знаходячись серед таких речей. Ну я вже відчував, що це мій стиль життя, і я не, не мислю себе, своих близких, которые тоже, это на самом деле, можно сравнить с болезнью, это зараза страшная, в хорошем смысле всех этих слов, но без этого я уже жить не могу. Скажу больше, что э, люди, которые ко мне приходят и интересуются этим, и у них, вот, допустим, в доме что-то нет, и я всегда говорю такую вещь, что вот достаточно, чтобы порог вашего дома пересекла антикварная вещь, а у вас, к примеру, там какой-то современный интерьер, то она через годы вытеснит абсолютно все. Вам захочется еще, еще, еще. Если что, не кто из ведомых публичных людей я вашим клиентом? Ну, собственно говоря, легче вот из нашей элиты украинской э, выделить тех, кто не коллекционер, чем сказать, что вот там этот, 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 этот. Наш новый президент Петр Алексеевич Порошенко тоже коллекционирование, огромная коллекция живописи. Он и у меня приобретал на аукционах много вещей супругой со своей. И я надеюсь, что и дальше он будет идти этим путем и окружать свою жизнь красивыми вещами. Виктор Федорович Янукович не был моим клиентом, слава богу. Но он обладал большой коллекцией, многие вещи из которой были привыклины у меня. Потому что когда на Межигорье были Обыски публичные, то есть на камерах, то я видел э, свои экспертизы со своими э, фирменными бланками, с моими подписями на вещи, которые к нему пошли. Богатые люди, они очень по себе э, все не все непростые. Мое твердое мнение вообще, на самом деле, что э, э, богатые люди назначаются Богом наверху. Мы сами видим, э, как часто сумасшедшие деньги даются в руки полным идиотам. Ну давайте правду дела засмотрим. Чуть действенно да. а, а умные может. люди, которые достойны, воспитанные, образованные, никогда никого не обижали, никогда никого не оскорбляли. Бывают живут в нищете и не можно, это никак мы им не объяснить не можем. Вы до каких видностей? Да я посередине. Скажем так, у меня не было таких браков, у меня не было таких наследств и то, что я заработал сам своими руками и головой, я считаю, что я достоин этого. Но богатым человеком я все равно не считаю, потому что у меня нету самолета собственного, у меня нету трехполубной яхты, у меня нет квартиры в Монако. А малиновый пиджак у вас есть? Малиновый пиджак у меня есть, О, да, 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 Это была мода такая. Ну, есть, в принципе, свой первый миллион вы сделали властными руками, властной головой. Вы знаете, это такая интересная история, что я не могу не рассказать. Я купил картину Айвазовского, это был первый мой Айвазовский в моей жизни. И вот я начал сомневаться, он это или не он. И я и в музей ходил, и в Феодосию даже специально ездил. И, ну, понятное дело, что те, кто приходили и хотели купить, говорили, что это не оно, оно стоит там условно там, 500 долларов. Но по тем временам это были хорошие деньги. А потом тысячу долларов мне предложили за него. Это 91-й год. То есть это были огромные деньги. Да человек за 100 долларов мог ехать в месяц работать где-то за границей, привел 100 долларов, это вот, считалось очень хорошо. Ну и в конечном итоге э -э я доказал, что это оно. Я был очень доволен своим опытом. Поэтому я сейчас по Ивазовскому, вот так вот поставьте таймер, мы скажем. Что-то я пропустил через себя. У меня после этого был еще не один Ивазовский, слава богу. И я повез его в Ригу. границ не было тогда. Ну вот, там покупатель был. И числа миллионы рублей. Но ну, миллион рублей, чего вы понимали? было было 10 тысяч долларов, и это я мог купить три э, трехкомнатные квартиры в центре Киева, там и четыре мариновых девятки. шучу, Но тогда машина девятка это была вообще. Но это огромные деньги, которых я никогда в жизни даже себе представить не мог. Я приехал в ИГУ, клиенты посмотрели, все нормально сослось, но деньги сказали мне привезут поезду к подъезду. Я подошел к поезду. Приезжает машина, открывает багажник, и деньги в коробках лежат, в картонных, Причем от рублевого номинала до 100 номинала. То есть, огромное количество коробок с деньгами. Я понял, что я не успею на поезд по-любому. Я снял гостиницу, всю ночь считал. Их то больше было, то меньше было. Ну, невозможно. Считаешь пачку, потом считаешь пачки. По потом не сходится. Я уже плюнул где-то до часа ночи. Купил китайскую сумку эту, знаете, раздвижную на колесиках. Она еле закрылась, то есть полностью такой высоты. Килограмм 60 веса. И на следующий день, в три часа дня, поправился на Рижский вокзал с этой сумкой. Дотащил ее до входа, открываю дверь и смотрю, весь вокзал стоят автоматчики в такой форме красивой рижской и обыскивают каждую сумку, каждого. Я в таком шоке, думаю, ну что-то происходит. Я тихонечко вышел, подошел к таксистам и узнал, что 15 февраля 1990 года, это был день, когда Рига ну, в частности, Прибалтика отделилась от бывшего Советского Союза. И вели можно. Я вчера бы ехал, то не было. Но у меня хватило мозгов взять такси и догнать пояс на следующей станции, где еще можно не была введена. Аукционной справой вы стали заниматься да еще позднее? Да, это с 2000 года. Потому что это настолько тонкий момент, но мне хотелось. Мне хотелось, но ну, это же рост. Как бы для я не считаю себя антикваром, потому что это так немножко оно звучит как-то вроде как перекупщик, как ростовщик и так далее. Я архитектор в первую очередь, я коллекционер, я искусствовед, я на сегодняшний день глава наблюдательного совета Музея истории Киева и всех филиалов. Это у меня такая должность. Я э, общественный стараюсь вести какой-то путь. И вот аукцион в антикварной деятельности – это э, как бы высшая степень успеха. То есть, если ты дошел до уровня аукционов, и я еще и аукционист. Я долго нанимал разных аукционистов и боялся выходить и вот так вот вести аукцион. Очень тонкая работа. Съездил в Лондон, посмотрел, как работают англичане, Сотби, Кристи. И э, вышел, и получилось. И я провел уже 25 аукционов, причем только своих. Меня приглашают и на другие. Я веду благотворительные аукционы, я веду разные. Э, коллеги меня просят. То есть у меня получается. И я считаю, что это одно из, наверное, моих лучших достижений. Потому что аукцион ⁇ это все, это вершина. То есть я как законодатель моды получаюсь. То есть я выставляю на аукцион вещи, которые я считаю, что они достойны. Потому что аукцион только берет самое лучшее. И вот я уже могу позволить себе сказать, что это лучшее, это худшее, это стоит столько, это столько. И доказать это путем аукционных торгов. Это очень важно. Если это не большая то самый лот, проданный на вашем аукционе? О, это очень хороший вопрос. Я похвастаюсь. Можно? Пожалуйста. Значит, за всю историю аукционных торгов всего мира я поставил рекорд. Мне попался, так как я в музее истории Киева провожу аукционы сейчас, и я посвящаю киевскому антиквариату. Это очень тонкая тема. Я э, нашел в одной семье картину Владимира Донатовича Орловского. Это художник не только украинский, но и русский. Он академик, передвижник, очень известный э, пейзажист русско-украинский. Жил в Киеве, у него огромное поместье сохранилось на улице вот. э, ну Он, естественно, на всех аукционах мира проходит. Я купил картину вид Киева из царского сада на Цуханов остров, корабли, 1883 год. И на аукционных торгах она у меня была продана за 330 тысяч долларов. Нигде, это, абсолютный рекорд на этого художника в мире. А взагалі, что влияет на формирование цены лотун для аукциона? Это очень много факторов. Это, опять -таки, для того, чтобы делать аукционы, мне понадобилось 15 лет к ним идти. Потом Первым блинкомом э, учиться еще там где-то на ну, аукционах всем учился, а потом уже дальше пошло. Это, э, во-первых, анализ всех аукционных домов мира. Сейчас, слава богу, это доступно. Во-вторых, опыт э, продажи предметов искусства и правильность формирования цены. Нельзя вот многие, вот большинство коллекционеров, у нас, знаешь, сколько любителей, 10 аукционных домов в Киеве открыли после меня. Осталось 3 опять, все закрылись. Потому что надо думать, если ты предмет хочешь, все же думают, что сейчас я поставлю, там, сколько стоит эта фигура, там, ну, там, 5 тысяч долларов. Надо, ну, ну, за 6 поставить, чтобы дороже, это же аукцион. И все, у нее шансов нет. А поставь ее за 1000 долларов. Народ прибежит, это же цена бесплатная. И между собой, когда они скрестнутся, она может и за 10 уйти. Когда амбиции с амбициями, я видел, как они торгуются между собой. Этот хочет купить, этот короче, себя чувствует, как я что, тут жена сидит, толкает, я хочу. И это, это происходит такое чудодействие, это просто э, какое-то театральное представление. Это настолько интересно. У певных колах э, вы э, людина, яка відома тем, что дуже любит это место, Киев. Э, чем для вас є Киев? Ну, в первую очередь, это э, место моего рождения, в первую очередь. В свою очередь, я как искусствовед и любитель старины с особой болью наблюдаю за тем, как Киев меняется. Ну, для кого-то он меняется, для кого-то он становится лучше, а для меня он погибает. Потому что такое количество памятников архитектуры, которые снесли даже за последние два года, и исчисляется оно сотнями. Я отслеживаю, мы пишем много программ по телевизору, ну, пытаемся спасать какие-то, делаем ну, не то, что там забастовки, я в этом не участвую, мне не очень хочется даже, он ничего не дает, вы же понимаете. Застройка, скверы уничтожают, зеленые насаждения вырубают и так далее. Мэры, которые выбираются в этом городе, я не знаю, как Виталий Кличко себя проявит, хотя он мне очень пессимистичный на этот счет, предположение, но ни один мэр не был ки киевлянином коренным в последнее время. Кроме генерал губернаторов кто в Киеве делали Киев только лучше. И когда не хватало денег в бюджете города, они вкладывали свои деньги в строительство памятников, реставрации и прочее. Это, к сожалению, наша практика и то, что мы видим, только приводит только к воровству, к сожалению, и к уничтожению. И я твердо считаю, что мэром Киева должен быть тот человек, который в детстве босиком бегал по его улицам. Это особое, как бы, достоинство, потому что земля попитана кровью праведников, земля, которая пережила огромное количество катастроф, уничтожений, истреблений, и Киев, тем не менее, живет. Такое количество святынь, которые в Киеве есть, святых мощей, ну, наверное, ни в одной столице мира такого нет. Поэтому с особой болью отношусь к истории и к тому, что происходит сейчас, и надеюсь, что, ну, то немногое, что я за свою короткую жизнь могу сделать для этого города, оно э, хоть как-то этот город улучшит. На вашу думку, на сегодняшний день у Киеве можно изменить ситуацию по отношению до исторических памяток, до его исторического облику? Я на протяжении 20 лет бьюсь за то, чтобы хоть иметь хоть какое-то право голоса в Киевсовете по отношению к памятникам, но всегда находятся умные люди, которые считают, что они разбираются в этом больше. И, как правило, деньги многим затмевают рассудок, и мы видим то, что видим. Не знаю, на одно еще одно поколение. Сейчас молодежь растет, они очень любят город. Я надеюсь, что в новом поколении молодых людей найдутся истинные любители, которые станут на защиту нашего города. Но наша задача э, эту любовь к ним привить. Потому что многие даже не понимают, где они ходят, они не знают, по каким улицам ступают, где какие стояли храмы, где какие были улицы. У меня есть мечта делать э, макет Киева. Где-то приблизительно 2013 года. Это очень сложный макет. У меня коллеги сделали такой макет в России, в Петербурге. Это действующий макет. На нем ездят трамваи, ходят люди, работают мастера, эскаваторы копают ямы, едут. Россия современная. А я хочу сделать такой киев 2013 года. Чтобы любой... Ну, объемных размеров. Это проект, который стоит не один миллион долларов. И проект, который делается не, не один год. Вот. Но если мы сделаем такой макет и выставим, скажем, в украинском доме, то он сможет... У любому як Києвлянію, так і гостю міста, візуально показати, як виглядів Київ в лучше. Хтось говорив, що головним недоліком старовинних речей є їхня сучасна вартість. Я вам бажаю менше недоліки в у цьому житті. З вами була програма Ранок зі звірівом» і сьогодні нашим гостем був відомий колекціонер Федір Зернецький. Побачимось.